Канал «Мы есть» представляет сказки у камина. Тексты сказок для вас озвучивают люди почти или совсем без зрения. Пожалуйста, поддержите нас своим вниманием. Притча про орла и кролика. Орел сидел на дереве, отдыхал и ничего не делал. Маленький кролик увидел орла и спросил: «А можно мне тоже сидеть, как вы, и ничего не делать?» «Конечно. Почему нет?» – ответил тот. Кролик сел под дерево и стал отдыхать. Вдруг появилась лиса, схватила кролика и съела его. Мораль: чтобы сидеть и ничего не делать, вы должны сидеть очень, очень высоко. Притча про деньги. Таксист подвозит известного в городе миллионера. Тот расплачивается ровно по счетчику. Таксист: «Я вчера вашего сына подвозил, так он мне $100 на чай оставил». «Ну так что вы хотите? У него папа миллионер, а я сирота». Мораль: только тот, кто сам заработал свои деньги, по-настоящему знает им цену. Притча о недовольстве. Однажды к мудрецу пришел один человек и начал жаловаться на свою жизнь. Не удалась она у него. Не вышел он ни ростом, ни лицом. Не скажешь, что шибко умен. Да к тому же много чего не умеет делать. Долго мудрец слушал его стенания, а потом взял его за руку и вывел в сад. «Посмотри», — сказал он, — «вот сосна и яблоня. Какое из этих деревьев более красивое и полезное?» «Да разве можно их сравнивать? Они оба нужны людям, и оба хорошие. Так почему ты себя сравниваешь с другими и считаешь, что ты хуже них? Ведь каждый человек, как и дерево, по-своему хорош и полезен». Притча о черной точке на белом листе бумаги. Однажды мудрец собрал своих учеников и показал им обычный лист бумаги, где нарисовал маленькую черную точку. Он спросил их: «Что вы видите?» Все хором ответили, что черную точку. Ответ был неверным. Мудрец сказал: «А разве вы не видите этот белый лист бумаги? Он так огромен, больше, чем эта черная точка». Вот так и в жизни. Мы видим в людях первым делом что-то плохое, хотя хорошего намного больше. И лишь единицы видят сразу белый лист бумаги. Притча про школу. Пошел гусь в огород посмотреть, все ли там в порядке. Глядь, на капусте кто-то сидит. «Ты кто?» – спрашивает гусь. «Гусеница». «Гусеница? А я гусь». Удивился гусь и загоготал. «Вот здорово! Гусь и гусеница». Он гоготал и хлопал крыльями, потому что такого интересного совпадения ему никогда встречать не приходилось. И вдруг замолчал. «А ты почему не хлопаешь?» – спросил он почти обиженно. «У меня нечем», – объяснила гусеница. «Посмотри, видишь, ничего нет». «У тебя нет крыльев», – догадался гусь. «Как же ты летаешь в таком случае?» «А я не летаю,
призналась гусеница. «Я только ползаю». «Ага», — припомнил гусь. «Рожденный ползать, летать не может». «Жаль, жаль, тем более, что мы почти однофамильцы». Они помолчали. Потом гусь сказал: «Хочешь, я научу тебя летать? Это совсем не трудно. И если у тебя есть способности, ты быстро научишься». Гусеница охотно согласилась. Занятия начались на следующий день. Вот это земля, а это небо. Если ты ползаешь по земле, то ты просто ползаешь. А если ты ползаешь по небу, то ты уже не ползаешь, а летаешь. Так говорил гусь. Он был силен в теории. Из-под капусты высунулась чья-то голова. «Можно и мне? Я буду сидеть тихо». «Ты что, тоже гусеница?» «Нет, я червяк, но мне бы хотелось летать». Червяк замялся и добавил, немного смутившись: «Это у меня такая мечта с детства». «Ладно», — согласился гусь, — «сиди и слушай внимательно». Итак, мы остановились на небе. Они занимались каждый день с утра до полудня. Особенно старался червяк. Он сидел, не шелохнувшись, и смотрел учителю в рот. А по вечерам старательно готовил уроки и даже повторял пройденный материал. Не прошло и месяца, как червяк мог уже безошибочно показать, где находится небо. Гусеница не отличалась такой прилежностью. На уроках она занималась бог знает чем. Плела паутину и обматывала себя, пока не превратилась из живой подвижной гусеницы в какую-то восковую куколку. «Так у нас дело не пойдет», — делал ей замечание гусь. «Теперь я вижу, что ты, гусеница, никогда не будешь летать. Вот червяк полетит, за него я спокоен». Червяк и тут прилежно слушал учителя. Ему было приятно, что его хвалят, хотя он и прежде не сомневался, что полетит. Ведь у него по всем предметам были 5. И вот однажды, придя на занятия, гусь застал одного червяка. «А где гусеница?» – спросил гусь. «Она что, больна?» «Она улетела», – сказал червяк. «Вон, посмотрите, видите?» Гусь посмотрел, куда показывал червяк, и увидел бабочку. Червяк уверял, что это гусеница, только теперь у нее выросли крылья. Бабочка легко порхала в воздухе, и даже сам гусь не смог бы за ней угнаться, потому что хоть он и был силен в теории, но все-таки был домашней птицей. «Ну ладно», — вздохнул гусь, — «продолжим занятия». Червяк сосредоточенно посмотрел на учителя и приготовился слушать. «Итак», — сказал гусь, — «о чем мы говорили вчера?» «Кажется, мы остановились на небе». Притча «Осел и колодец». Однажды осел упал в колодец и стал громко вопить, призывая на помощь. На его крики прибежал хозяин ослика и развел руками, ведь вытащить ослика из колодца было невозможно. Тогда хозяин рассудил так: осел мой уже стар, и ему недолго осталось, а я все равно хотел купить нового молодого осла. Этот колодец уже совсем высох, и я уже давно хотел его засыпать и вырыть новый. Так почему бы сразу не убить 2 зайцев? Засыплю-ка я старый колодец, да и ослика заодно похороню. Недолго думая,
он позвал своих соседей. Все дружно взялись за лопаты и стали бросать землю в колодец. Осел сразу же понял, что к чему, и начал громко вопить. Но люди не обращали внимания на его вопли и молча продолжали бросать землю в колодец. Однако очень скоро ослик замолчал. Когда хозяин заглянул в колодец, он увидел следующую картину. Каждый кусок земли, который падал на спину ослика, он стряхивал и приминал ногами. Через некоторое время, ко всеобщему удивлению, ослик оказался наверху и выпрыгнул из колодца. Текст читала Марина Абазовик. Звукорежиссер и специалист по монтажу Леонид Абазовик.